Сохранительная стрельба, на, на... пружины не должны быть изломаны. Возвращаю еще устройство, затянуто и зашплинтовано, Обращаем внимание на песочную трубу. Вот а тут она не плавна, она не на конечном, чтобы он не направлен на место соединения колесной пары и рельс. А, еще обращаю внимание это рессоры и крепление рессор. Баш... Обращайте да? внимание, не было трещин, трещины с рессором, не видно сдвига, пружины целые, изломов не видно. Э, в местах, которые мы можем посмотреть, смотрим на каждую пару, ну, чтобы не, ну, не, видно было сдвига бандажа. Колодка износилась, да? минимально разбить. Вот у нас буква фунта. Ну, Затянуто, распинтованы, крышка, бусы также так же затянуты, распинтованы. Выход тормозного цилиндра Это должен быть в пределах, пределах 75-100 миллиметров, максимальный 125 миллиметров. Максимальный в эксплуатации, да? Есть, да. Скрепление труб на наконечники, он тут имеется, чтобы рычаг, конечно, не лежало, на предохранительной при нарезке не уже целая крышка затянута. А вот это, это Нормально. Ну, там, затянуты, буксовая ступка прикручена, э, затянута, зашплинтована. Ручная передача не лежит на предохранительной тебе сопу наконечник имеется, две не обнаружены э -э, возвращающие устройства спинкованы спинная это, ну, пирали, это э -э, маслюнка чтобы туда заливать масло там где бубны трутся чтобы смазать, пары мы не видим также же само тут колодка изношена, тут, уже, тут может есть песочная э, труба есть труба, на, на резиновом патрубке не видно ни трещин ни каких повреждений а, достаточно перед Эй, Проверяем автоцепс, что чтобы она свободно двигалась. Она должна свободно двигаться и возвращаться в свое положение. Ну, она ее пошатать. Потом проверяем, куда должен быть слабый, где не нет. И на Дальше проверяем работу механизма вот Она должна быть уже не исправлена. Она не исправна. Длинный. длинный. Так. Проверяем крепление автосцепки, чтобы вот это все было хорошо. Обращаем внимание на розетку, и на котелок АПЦ. должно быть побитости. Если ну, оно побито, значит получающий аппарат плохо справится с своими обязанностями. Не да. получается Видно, э, что Там по тележке все. Да. Одну сельскую, одну сельскую, одну сельскую. Да, хватит.